порванного мишку утешала девчушка в изубительной избе. Кусочек хлеба — это очень мало, но крошечка достанется тебе. Снаряды пролетали и взрывались, смешалась кровью черная земля. Была семья, был дом. Теперь совсем остались одни на свете, ты и я. А за деревней рощица дымилась, поражена чудовищным огнем. И смерть вокруг летала злой птицей, бедой нежданной угодила в дом. Ты слышишь, Миш, я сильная, не плачу, и мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слезы прячу, за то, что наши сосенки горят. Давид Самойлов, сороковые, роковые, военные фронтовые, где извещения похороны и перестуки эшелонов. Гудят накатанные рельсы, просторно, холодно, высоко. И погорельцы кочуют с запада к востоку. А это я на полустанке, в своей замурзанном шанке, где звездочка не уставная, а вырезанная из банки. Да, это я на белом свете, худой, веселый и задорный. И у меня табак в кисете, и у меня мундштук наборный. И я с девчонкой балагую, и больше нужного хромаю, и пайку надвое ломаю, и все на свете понимаю. Как это было, как совпало. Война, беда, мечта, юность. Это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулось. Сороковые, роковые, свинцовые, пороховые. Война гуляет по России, а мы такие молодые. Константин Симонов, жди меня, я вернусь. Жди меня, я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводит грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут, жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, я вернусь, не желай добра. Всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья станут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино до половины души. Жди и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет повезло. Не понять ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Константин Симонов, тот самый длинный день в году. Тот самый длинный день в году. С его безоблачной погодой нам выдал общую беду. На всех, на все 4 года. Она такой вдавила след и стольких на земь положила, что 20 лет и 30 лет. Живым не верится, что живы. А к мертвым выправить билет все едет кто-нибудь из близких. И время добавляет в списке еще кого-то, кого нет. И ставит обелиски. Почему все не так? Вроде все как всегда, то же небо опять голубое, тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас в наших спорах без сна и покоя. Я не стала хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Он молчал не в попад и не в такт подпевал, он всегда говорил про другое. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. То, что пусто теперь, не о том разговор вдруг заметил я, нас было 2. Отражается небо в лесу, как в воде, и деревья стоят в небе. Нынче вырвалась, будто из плена весна, вдруг окликнул его я: друг, оставь покурить! А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде, наши павшие, как часовые. Отражается небо в лесу, как в воде, и деревья стоят голубые. Нам и места в землянке хватало вполне. Нам и время текло для обоих.
Все теперь одному только кажется мне, это я не вернусь их боль. Спасибо.